Здравствуйте! Мы продолжаем цикл видео о конструкциях отопительных каминов и печей от компании «Камины и печи Альмат». В этом разделе мы расскажем о конвекционной системе камина, о том, как организовать систему воздушного отопления дома при помощи вашего камина. Итак, мы имеем каминную топку, дымоход, у которого есть основание с отводом конденсата и ревизионное отверстие. Наша топка подключена к дымоходу при помощи одностенных труб из нержавеющей стали. Когда мы разжигаем дрова в каминной топке, дым проходит через подключение из одностенных труб и удаляется через дымоход. В помещение начинает поступать тепло от стекла каминной топки. Дымосборник топки, трубы из нержавеющей стали, а также сам корпус топки нагреваются и начинают выделять тепло. Вся эта конструкция имеет наружную оболочку, совокупность из которой и является конструкцией камина. Камин обогревает помещение за счет тепла от стекла каминной топки, а также за счет горячего воздуха, который, нагреваясь от корпуса топки, ее дымосборника и системы подключения, выходит в помещение через специальные решетки, расположенные в верхней части камина. Этот принцип мы подробно рассматривали в предыдущем видео. Если у вас есть вопросы по конструкции отопительного камина с металлической каминной топкой, рекомендуем посмотреть предыдущее видео из этого цикла. В этом же видео мы рассмотрим, как максимально эффективно использовать воздух, нагреваемый каминной топкой. Итак, нагреваясь, корпус каминной топки и ее дымосборник нагревают воздух между внутренней частью облицовки камина и топкой. Как нам известно из начального курса по физике, более теплый воздух поднимается вверх. Именно на этом простейшем принципе и построена вся конвекционная система. Поднимаясь вверх под облицовкой камина, нагретый воздух выходит через специальную решетку, которая должна располагаться в верхней части так называемой горячей зоны камина. Под облицовкой камина создается разрежение, за счет которого через нижнюю решетку в систему камина поступает холодный воздух из помещения. Этот воздух нагревается от стен камина и выходит в помещение уже в нагретом состоянии. Давайте рассмотрим, что происходит с воздухом в помещении, в котором находится камин. Горячий воздух из конвекционной решетки поднимается вверх под потолок помещения, выталкивая холодный воздух вниз. Холодный воздух, опускаясь вниз, попадает под корпус камина через нижнюю решетку. Этот круговорот воздуха происходит до тех пор, пока температура стен топки выше температуры окружающего воздуха. Теперь, зная, как устроена стандартная конвекционная система камина, мы поговорим о том, как при помощи горячего воздуха обогреть помещение на втором этаже нашего дома. Для этого нам нужно организовать вывод воздуха из-под облицовки камина через перекрытие на второй этаж. Как же мы будем это делать? Горизонтальная часть горячего корпуса камина имеет верхнее основание, на котором лежит облицовочный материал. Мы изготавливаем ее из специальных керамических плит. В этих плитах мы делаем отверстия для установки воздуховодов. Для того, чтобы у вас была возможность управлять подачей воздуха на второй этаж, мы устанавливаем перед воздуховодами специальные поворотные задвижки, которые позволяют закрывать и открывать соответствующий канал. На задвижке устанавливаются воздуховоды, которые выводятся через перекрытие в помещение на втором этаже. На каждое помещение рекомендуется использовать отдельный воздуховод. Такая конструкция позволит вам обогреть несколько помещений на втором этаже, а также получить возможность управлять подачей воздуха в каждое помещение по отдельности. Не забывайте о возможности вывода горячего воздуха и в другие помещения на первом этаже. Проще всего это сделать при помощи отверстий с установленной конвекционной решеткой в перегородке между камином и соседним помещением. Хотим обратить ваше внимание на то, что правильная организация разветвленной конвекционной системы имеет множество нюансов, таких как подбор сечения воздуховодов, их изоляция, допустимая длина трасс, организация системы вытяжной вентиляции, завязанной с камином и многое другое, о чем мы с удовольствием расскажем вам при встрече на объекте и обязательно учтем при разработке проекта вашего будущего камина. Если этот вопрос будет интересным для наших зрителей, мы постараемся сделать отдельное специализированное видео, посвященное теме правильной организации разветвленной конвекционной системы.
Напоследок, хотелось бы обратить ваше внимание на то, что для эффективного обогрева второго этажа при помощи конвекционной системы камина вам потребуется возможность перекрывать подачу воздуха на первый этаж. Для этой цели мы рекомендуем использовать вентиляционные решетки с жалюзи. Ну что же, мы рассказали о конвекционной системе камина и о том, как организовать воздушное отопление дома при помощи камина. Если это видео было интересным и полезным для вас, мы рекомендуем посмотреть видео, в котором мы рассказываем о простейшей конструкции камина с металлической каминной топкой, а также видео об одном из каминов, сделанных нашей компанией, который имеет разветвленную конвекционную систему и обогревает несколько помещений на 2 этажах. В следующем видео мы расскажем о теплоаккумулирующих свойствах камина и о способах, позволяющих накопить выделяемое каминной топкой тепло и сохранить его для возможности длительного обогрева вашего дома, даже после окончания процесса горения дров. Подписывайтесь на наш канал, и вы сможете получать информацию о новых видео, посвященных каминам, печам и дымоходам. Если вы хотите проконсультироваться по вопросу конвекционной системы или задумываетесь о камине, заходите на наш сайт и свяжитесь с нами любым удобным для вас способом. Мы специализируемся на изготовлении отопительных каминов и печей по индивидуальным проектам. До свидания.